надеялся, что теперь работаешь. У меня один из понять, почему не делаю. Товарищ генерал, спешим к вам. Что такое? Нашего кракена уничтожили. Что? Этот Левиафан опять отплатит. Но зато мы узнаем, что у него есть новый монстр. Тогда нам нужен тоже новый монстр. А что ты кракен отремонтировать? Сейчас отремонтируем тебя. Ну вот, почти все хорошо. Я отомщу за то, что сделал этот монстр. Ага, только вместе с другими.